Давайте, давайте делаем так, привет, привет, привет. Но, Нет, в данном привет. случае у меня есть вопросы сейчас к вам. Я не разговариваю с этими молодыми людьми, потому что в данном Сколько? случае я не Сколько? вижу Сколько? никаких Сколько? оснований. Сколько? Сколько? Какой 102? Вы вот что, нет никаких оснований? Все вы вызываете полицию? Вот у вас есть полиция. Вручим и Давайте мнения, вы не будете сейчас по повестку, не повестку. Месту. У вас есть ко мне вопросы? Есть, да. Я хочу проверить вашу Отлично. Вопросы. Вы можете это сделать только в соответствующих законов случаях. И я бы хотел узнать в данном случае, какой из этих установленных законов случая вы мне инкриминируете. Мы с ТСК мы проверяем все у Филянки. Это то, что вы делаете, да. наверное. Сейчас, Но нет, в нет, данном случае меня будет, интересует да, вопрос. Исходя... Кабинету Во-первых, да. во не повышайте на меня голос. Во-первых, не повышайте на меня голос. Я вы так размовляю. Мы отойдем. Я не хочу в данном случае вы вести выслушайте. нервотрепку с этим человеком, который повышает на меня уже не первый вы раз голос. голос. Вы это вы считаете нормальным спилкованием? Можно ваши документы? Я бы хотел узнать, кто этот человек, который вот это считает нормальным спилкуванием. Давайте мне достать свои данные. Документы. Нет, я пока что это, уже это, сейчас это. ставлю под сомнение ваши, в данном случае, полномочия делать такие вещи. Потому что когда этот человек полностью совершенно непотребным образом я нарушают мои права. Во-первых, -во ваша представленность пока что никак не идентифицирована. Вы надели на себя форму, и в данном случае на пока -форму нет... Ни... Одела держава, будь ласка. Вы снимаете вот эту съемку зараз? Да, конечно. Чудово. Вам да. Дать свои документы? а какие документы вы в данном случае, исходя из каких полномочий, вы мне хотите предъявить? Постанова кабинету министру 560, я как бы Я уже услышал вы... слышал несколько да, раз это да, название. Чудово. Вы Но... гражданин Украины. В данном случае не считаю нужным отвечать на этот вопрос. Почему? Это не, в данном, вы хотите спросить, почему я не считаю нужным отвечать да. на какие-то вопросы? Да. У вас есть полномочия задавать мне такие да. вопросы? Да. Покажите, пожалуйста, в каком документе у вас Покажите. есть полномочия задавать да. мне вопросы, почему Читайте. я не считаю нужным Читайте. отвечать я на какие-то вопросы? Дали. Что это? Вы тех из изнаказу, коменданта, Одесса, Ну что? Читаю. Что я должен прочитать? Что конкретно Читаю. вы хотите мне показать? Читаю. Покажите, где вот, вот там написано эти полномочия, задавать да. мне вопросы и требовать ответов что на мои личные данные. Читать, нет, читать? я хочу, я, я уверен, что там нет у вас таких полномочий. А то, что вы мне в данном случае даете бумажку какую-то и требуете, повышайте на меня голос. Хотите, ну, это будем делать, будем, будем Ваши документы. Почему? Лицо, Почему вы нарушили? Я лицо. За... Пожалуйста, прекратите лицо. нарушение этим человеком моих я, прав. Я вы видите, что он вас делает? Я к Давайте ваши я документы сначала посмотрим и потом я решим, буду ли я вообще к вам обращаться или мы сделаем по указанию данного человека, вызовем патруль, следственную оперативную группу и далее запустим процесс того, что я зафиксировал нарушение, того, что этот человек пытается меня оскорблять. Я буду снимать, но предупреждаю Нет, я вас, я имею на это право. Вы сотрудник да, полиции да, и ведете общественную часть работы. И ваши данные в этом удостоверении, во-первых, не являются вашими вы личными данными. Могу, по но вы пока что провести, я не услышал провести, от вас ни одного пенera. основания, почему я должен делать и, это в соответствии с законом Украины. Можно мне в данном случае? Вот где там есть у вас полномочия без? У вас есть для этого? 1146, 1147. А, можно, 1146, 1147. Да, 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 да. Давайте мы вам повестку, вас повестку вам вручить и все в этом уже. Нет, спасибо, я не хочу Поехать. Что здесь? Пожалуйста Прека... Я Поехали. настаиваю на Поехали. том, чтобы Поехали. вы прекратили мы А мы не... Этот человек меня сейчас схватил мы... Я требую, чтобы вы я... Пожалуйста, ваши документы, я хочу зафиксировать Я требую, чтобы ты его показал да, ваши, документы. На видео. ваши документы Я вам показал Вы отказываетесь показывать мне я документы? Так а почему вы в данном вы... случае Не хотите раскрыть? Послушайте, я это сделаю после того, как есть? вы представитесь. Есть? У меня много чего есть. Давайте в данном случае по процедуре, кто вы, и будем разговаривать. Имейте полномочия. Либо вы полиция и в данном я случае, случае закрываете этот понял, беспредел, либо в данном случае ваши документы. документы. Ждем. Еще раз. Адреса место Одесса, улица Пушкинска, номер будинку. Вот номер будинку, скажите, пожалуйста. Алло. Что я, мы ждем? Номер. Я задержан? Номер да, Более вы сейчас задержаны. На каком основании? 50, 50, 50, 50. На каком основании я задержан? Я сейчас вас спрашиваю, как сотрудника полиции, если вы меня задерживаете. Или я не задержан? Вы покажи, на, на каком основании я вообще вы должен что-то показывать? Я, во в... я вас первых по базе. Все. Послушайте, я не хочу сейчас... Не не можете... да. Предоставьте документы. Это неправда. Не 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 это неправда. Вы отказываетесь. Послушайте, но этот человек пытается меня оболгать. Я с вами не разговариваю. Назовите, пожалуйста. Сначала вы. Давайте. Во-первых, не для полного ознакомления. Во-первых, вы... Я до вас Дайте, я смотрите, я А какой базу? Ваши документы, пожалуйста, я настаиваю. Да, вы не показали, вы просто... Ну, я как я должен? Для полного ознакомления, пожалуйста, исполняйте пункцию 18.3 Закона о полиции. Нет. Я вы с вами сейчас разговариваю. Я не видновляюсь. Я в данном случае требую того, чтобы я все вы... было согласно процедуре. Я говорю, да. если все Хорошо. Хорошо. Иди, а пока мы в данном случае я требую от вас объяснения, если я задержан, Попробуй, если вы же кто, мне по никто, я с вами разговариваю как с полицией. Я задержан никто. вами как полицейским? Я, я а, с вами нет, не никто. разговариваю. Есть нет, процедура в данном случае. Нет, вы не представник влады. Вы в данном случае военное лицо, верно? такие самые граждане, как и вы. Во-первых, вы не знаете, гражданин я или нет. Это во-первых. Вы не представили. Я имею право, право переверять эти документы. Потому Это что я время. хочу жить Но... в правовой стране. Я, я хочу, прав... чтобы все было я в соответствии хочу, с и процедурами. Я и, я и в данном случае, когда человек, который не имеет никаких прав делать определенные и вещи, и не требует не от меня... И что? Что он показал? Бумажку? Давайте я сейчас вам покажу нет, бумажку и буду требовать вещи, на которые вы не имеете права. Что? Почему вы решили что должен что-то вам показывать? На здесь каком здесь основании? Вы здесь говорите, здесь. вот показать, бумажка. Наши. Что вы хотите мне Зай, показать? Давайте почитаем. Давайте почитаем. Давайте почитаем ваш документ. Конечно. Почему читаем. бы нет? И что в вы, данном случае можете. в этом снимать не можно без ска. Почему? Потому. Это что, что секрет этот что? документ? Д... Какой? Для так а зачем тогда вы мне показываете вы документ почитаете? для службового крестувания, который ко мне отношения не имеет, И... если я не имею права его фиксировать? И... фиксировать. Я задержан. Ясно задержан, я задержан, я задержан, я как а, у вас особо, На каком основании? Особу, особу на каком основании? Вы не вопрос, имеете вовсе, права меня устанавливать особу без первых На, на каком основании я являюсь подозрилой особой? вы выконывать незаконные требования вы, полиции, полиции и неизвестных людей. Какое законное требование, объясните. Нету там такого. Давайте откроем 32 статью. Он, Он туда говорит туда про закон национальной полиции. вы, вы владите вещи, которые не влезли. Я Это хочу по процедуре, я хочу жить в правовой стране. И я в данном случае от вас требую в первую очередь исполнения законов. И вы в первую очередь, во-первых, даже не показали, вы кто вы. Хорошо, я подождем. Показываю. Во-первых, вы показали и не спрятали, я не смог ни зафиксировать, ни проговорить службу. можете показать свои документы, предупреждающие вашего суда? Давайте сначала с ваших начнем. Я, вам я показал... имею на это право. Я, я вам показал. Да, и что? Ну, так кто вам не познаем? Вот я показал вам свои документы. Нет, нет, нет. Ну, ну что, ну, ну, ну вот так вот вы показали мне свои. Вы считаете это нормальным? Нет, Если я не задержан, давай так, либо я задержан, и вы показываете документы, и мы составляем протокол задержания, или я пошел. И тогда в данном случае, ну, это то есть, мы 102. вас, то, что вы делаете, меня не особо интересует. А почему не? Я же нарушаю По... права гражданские ваши. А это мы с вами будем разговаривать Просяк. отдельно. Вот сейчас мы 102 поддержим, они меня задержат 102. По, По вашей просьбе. По вашей просьбе. Да. Какие да. вы все, как вот... Я даже не буду с вами спорить. У меня и есть только... что вам сказать, но и я и задержан. Что? У вас есть документы? Я задержан? Да. Я задержан, спрашиваю, я, вы, я у сотрудника полиции спрашиваю, я задержан? А у меня есть предозрение, что вы коррупционер. Вы меня сейчас задерживаете абсолютно, вообще не соответствующим образом. Протокол. Я требую составления протокола. Сейчас. Протокола задержания. Либо я задержан сейчас, и я требую протокола задержания. Либо не тратьте мое время. Либо протокол задержания, либо пожалуйста, не Либо протокол задержания, либо пожалуйста, не тратьте мое время. Я скажу это третий раз и уйду. Либо протокол задержания, да, либо да, не тратьте мое видите, время. Вы полицию, вы поясни, Тогда вы, это свидание. Руки вы, уберите. Уберите руки. На каком основании я требую, стыкер, чтобы стыкер. вы защищали мои права? Это я человек, который возле меня. права. возле меня. Никуда не идти. Я хочу проверить вашу особу и все. И вы ее. Я ж не знаю. Отходим от этих молодых людей за 10 метров. Показываем документы и прощаемся. Вот документы есть. Что нас все документы? Ну. ну. Да. да. Мы но... Я стили, сказал, я нет, я не хочу, эти люди меня не ну, интересуют. Что, покажи, в данном что? случае они. Лежи сюда все документы. Нет, я проверяю. в данном случае как бы, я не вас. А мы отходим. Мы отходим. Я нет никаких гарантий, что мои данные не уйдут третьим лицам. А и я вы не вы. в данном вы. случае. Вы. Ну вот. В данном случае еще открыто человек говорит, нет, ну а вы для этого отдаете, для кукелян. Я не буду говорить, куда пойдете вы и как кто. Давайте я оставимся каждый при своем мнении, пожалуйста. Куда я приду, скажите, у мне у же цикало, полный рог. Мне тоже цикало. Он есть доску. Огромный Сколько мы будем ждать? Сегодня приедет, чтобы... Вы же хотели полицию, вот выпили полицию. Сколько ждать? Я знаю, 3 Давайте пока ваши документы посмотрим. Я вам показывал свои документы. Вы показали, но во-первых я не смог ознакомиться и не смог это зафиксировать. Вы знакомы с моими документами. Давайте ваши посмотрим. Руками ну, меня, пожалуйста, не трогайте. А что вы меня трогаете, а я вас не имею права. Видеокамеру заберите. Почему? документы Потому что мои документы. Ваши документы, если вы являетесь государственным служащим, являются всеобщим доставанием, которые вам и выдались для того, чтобы вы их могли показывать. А пока что я вижу только нарушение своих прав. Я еще раз поясню. Вы меня слушаете? Есть постанова кабинета министров. И ваши всякие. И все их постановы. А что это за подразделение? Можно узнать? Да, ну, да. молодые а человек. чего им... Я... Я в данном случае хочу узнать, кто эти люди и что они здесь делают. Вот кто а этот человек? это а человек, кто это человек. Какого подразделения? Акционистского это воронежную воронежную Что это происходит воронежную. вообще? Ну, Сидите ну, возле не, меня, будь ласка. Не провокуйте, будь ласка. На что? Ты часы уже прошли, когда провокации, съемки и все еще было. Не провокуйте, будь ласка. Не провокувати на что? На незаконные действия представителей власти. А ви так і робите? Що? Незаконні дії ні. Звісно. Навіть коли ви провокуєте, ми законно поступаємо. А що ви називаєте провокацією? Коли ви не пред'являєте свої документи. А, кол... а є хоч один документ, згідно з якому я вам маю пред'являти свої документи. Так. Давайте ознайомимося з цим документом. Будь ласка, без проблем. Без проблем. У цей варіант отримати далі. Без проблем, ставить, либо документы показать без проблем. Я сказал, Нет. я легко покажу документы, мы отходим от этих молодых людей. Я mm. не чувствую себя в безопасности рядом с ними. Чрезвычайно, да, мы же надели форму просто. Нет, вы ведете себя как да. люди, которые позорят форму, к сожалению. Точно, с вашей точки зору. А вам смешно? Да, а что конкретно смешно? Расскажите. Мои выражения. У нас хотя бы есть двигает? возможность форума на да А ты носишь. даже не ее на себе занимаешь. Вот это вы называете провокацией? Вот видите, вот, сюда, просто вот все затверджено постановлю кабинету министров из 16 что травня. это? что это такое порядок проведения призыва граждан на военную службу ну, частного ну, и частную Теперь дальше. Вы Почекай, ты выйди себе Что я для себя знаю? Значит, вы, я показываю. Вы, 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 вы мне будете все читать? Не. Ну так давайте места. по делу. Я показал, вы удоверились, что это Нет, документ. Нет, пока еще не доверил. Я пока все хочу документ? увидеть фактуру, а потом Хорошо. будем уже остальные вещи вы Видите, смотреть. Пошли дальше. Пошли дальше. Мы потратим время на меня, у меня кажется все в порядке. Но зато в данном случае у кого-то будет больше шансов вести себя на этой улице проще. Перевірка військових облікових документів. Сторінка 24, стаття 49. Да. В період проведення мобілізації уповноважена представник територіального центру. Ми